Друзья, дорогие, в предыдущий раз мы с вами говорили о том, что Бог отмерил каждому дистанцию, которую нам надо пройти до самого конца. И жизненный опыт, и опыт на страницах Священного Писания, когда мы читаем о библейских героях, то мы видим статистику, что у многих людей было хорошее начало, но они не доходили до самого конца, потому что был печальный конец. И сегодня я хочу вновь продолжить э, тему, как закончить дистанцию длиною в жизнь. В предыдущий раз мы об этом уже говорили, была первая часть, и сегодня вторая, заключительная. Как закончить дистанцию длиною во всю жизнь? Но в этой длинной дистанции есть еще маленькие отрезки времени, и мы о них будем тоже говорить. И Центральный наш текст, он записан в книге «Экклесиаст», 7 глава, 8 стих. «Конец дела лучше начало его, терпеливый лучше высокомерного». И мы с вами в прошлый раз говорили о том, что эти слова принадлежат Соломону, который написал три богодухновенных книги. Человек обладал мудростью, подобной которой не было на земле, ни до него, ни после имеется в виду царей. Он никогда не сидел и не думал, а как же правильно поступить. Он никогда не спрашивал людей, помогите, вот не зная, как правильно. Он очень хорошо умел различать добро и зло и давать правильную оценку какому-либо факту или какой-либо совет человеку. Но при этом вот этот вот человек не смог сохранить такой темп до конца. И потому жизнь Соломона для нас является хорошим предупреждением. Когда мы смотрим на его жизнь, это звонок для нас. Теперь, если мы берем наш стих, то из каких двух компонентов складывается завершение начавшее дело? И тут не важно, что это, от нашего посвящения Христу до каких-то проектов, дел, служений, отношений в семье, отношений в церкви и так далее. Что точно понадобится, согласно нашему стиху? Точно понадобится терпение и смирение. Это обязательно. И мы об этом с вами достаточно размышляли и будем еще сегодня об этом говорить. И мы с вами дали общее определение терпению, которое звучит следующим образом. Терпение ⁇ это способность смиряться с определенными нежелательными, обстоятельствами в нашей жизни. И Бог может потребовать от нас такого уровня смирения, к которому мы не готовы, к такому уровню терпения, которого мы не ждали и даже мыслить об этом не могли. И тут возникает вопрос, Господи, ты действительно хочешь, чтобы я вот это вот сделал и на такие жертвы пошел? А как же я? А как моя жизнь? Я сейчас трачу свою жизнь на что и на кого? А мне? А когда я буду принимать? Что я только отдаю, отдаю? А когда же я буду принимать? Помните Иосифа сына Иакова? Человек с потенциалом управленца государственного масштаба. Он был сначала рабом, потом оказался в тюрьме, где он провел там лучшие свои годы в своей жизни. Но он же смирился с этой чашей, которую Бог ему подал, и сказал, пей до дна. А когда будет дно? А зачем тебе это знать? Ты просто пей до дна и доверяй мне. То есть это был забег в его случае на очень длинную дистанцию. Послушайте, что еще пишет Соломон? Книга Притч 18.12. Перед падением возносится сердце человека, а смирение пришествует к славе. Смирение – это единственный законный выход. Все, что мы попробуем для того, чтобы решить проблему и чтобы не терпеть, скорее всего, дорогие, это будет незаконно, неугодно Богу. Опять же, вот это вот высокомерие, оно будет нам очень мешать когда я слишком высоко о себе думаю, слишком много о себе желаю, и это, естественно, мне помешает дойти до финиша. Смотрите, никто из тех, кто выходил из Египта, включая Моисея, не знал, как долго продлится это их прекрасное путешествие. Никто из них не знал. Никто из них понятия не имел даже Моисей. Что знал Моисей? Он точно знал, что будет тяжело. Поэтому он пытался культурно срулить. Я больной, я хромой, я не могу, пошли другого. Но Господь говорит, пойдешь, и он пошел. Но Моисей же тоже не знал, что он не дойдет до земли обетованной. Ему никто в начале этого пути не сказал. А почему никто из них не знал, что их ждет впереди? Почему? Никто из них об этом не знал. Послушайте, потому что они знали плохо Бога, плохо знали себя и плохо знали законы, которые Бог установил. Все это сработало в одну кучу. То есть, когда они зашли в пустыню, они даже не думали, какой там духовный рост, о чем вы говорите. Нам сказали, что мы идем туда, где течет молоко и мед. Мы же туда идем, Моисей? Ну да. Ну все, и они пошли. Теперь, поскольку, естественно, ни у кого из них даже в уме не было каких-то духовных уроков, какого-то духовного роста, они каждое испытание встречали одинаково с ропотом и сожалением, чего мы не остались в Египте, как мы вообще здесь оказались. И вспоминали, как в кавычках было там в Египте хорошо и прекрасно. Почему так получилось? Смотрите, они не знали Бога, то есть они не знали, какой он и что он от них ожидает. Они стали это узнавать уже по ходу своего путешествия по пустыне. Следующее, когда Бог взял и выдал им закон, то, естественно, они не знали себя. Потому что, помните, что они сказали, когда им дали закон. Все, что ты сказал, исполним. Какие проблемы? Вообще не все, что ты сказал, исполним. И они не знали причинно-следственной связи которые обязательно сработают. Вот где была проблема. Они не знали, какой Бог, они не знали себя и причинно-следственные связи. Я очень часто об этом говорю, потому что это очень важно, знать и помнить, и думать об этом каждому христианину, потому что это постоянно с нами работает. Почему гордый упадет? Потому что Бог гордым противится. Он не любит гордость, Результат гордый упадет. Это закономерность, дорогие. То есть вот так это работает. Бог, человек, закономерность. И закономерность ⁇ это всегда в каком-то смысле наш продукт. И это очень важно для нас знать. Почему? А как мы себе представляем продолжение того, во что мы уже ввязались? То есть наше следование за Христом, ведь мы уже последовали за Христом. Достаточно ли реалистично мы подходим и оцениваем масштабы следования за Христом, масштабы той сложности, которая есть, была и еще будет, которая предстоит. Будет тяжело. А почему будет тяжело? А потому что Бог, вот он такой, и он может от нас очень многого потребовать. А мы вот такие, в целом слабые, поэтому будет тяжело и порой страшно, чтобы продолжить идти тем же путем, тем же курсом, продолжить терпеть и смиряться. Это будет тяжело. Мы к этому должны быть готовы, что Господь от нас это будет требовать, чтобы менять нас, чтобы мы смогли дойти до конца. Теперь каждый из нас, начиная какое-то дело, все равно себе хоть как-то представляет, каким будет его продолжение. Ведь мы, когда что-то начинаем, примерно прикидываем, смотрим, как оно будет, как вот оно пойдет и уже идет. Представляете, чтобы вот иудеи, которые выходили из Египта, сказали, а мы вот, мы вот давай вот пойдем вот так вот вдоль побережья. Вот там так красиво, там свежий воздух. Давай вот мы вот так вот пойдем. А в пустыню желательно вообще не заходить. А тут раз и оказались в пустыне. Потому что существует закон, дорогие, дорога к благословениям лежит только через пустыню. Причем, знаете, как часто бывает? Бог заводит нас в пустыню на некоторое время, но мы там остаемся надольше по своей собственной глупости. Из-за неверия, из-за гордости, из-за отказа терпеть и смиряться. Очень часто так бывает. Именно так случилось и с иудеями. Пустыня не должна была стать их домом. Они должны были пройти через пустыню. А они по своей глупости остались там. Потому что неправильно вообще все понимали. И в итоге из-за того, какой Бог, а он такой, какие они, а они вот такие, и случилась закономерность. Вот так работают Божьи законы. Соответственно, если я зашел в пустыню, то есть, когда я переживаю какие-то трудности в моей жизни, то нужно мне иметь мужество оценить, если это возможно, потому что это очень сложно. Где я сам с собою это сделал? Прежде чем обвинить кого-то и говорить, о, это испытание мне от Господа. Я сейчас переживаю трудности, потому что это испытание мне от Господа. А это может быть испытание из-за моей собственной глупости на все сто процентов. Так вот, вот, это вот, вот этот вот выход из Египта, Помните, какой он был такой многообещающий, оптимистичный, когда они так радостно выходили из Египта. Ура, мы идем в землю обетованную, а в итоге до финиша дошли из тех, кто был старше лет, всего двое, два человека. Все остальные сотни тысяч остались лежать в пустыне. Сотни тысяч. Только двое дошли. То есть, как мы уже говорили, мы можем не понимать, что Бог от нас потребует. Кроме того, мы можем не знать себя и не понимать, в чем я нуждаюсь. Поэтому Господь нам это и подает, чтобы переплавлять мой трудный характер. А я могу это не понимать и говорить, зачем, Господи, почему? И тогда возникает вопрос, а почему Бог, ты меня сюда, собственно, завел, вот в эту пустыню, в эти трудности, да сколько я могу страдать? И книга Второзакония дает четкий ответ. Второзаконие, 8 глава, 2 стих. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь, Бог твой, по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди его или нет. Послушайте, дорогие, узнать кому, чтобы кто узнал, чтобы Бог узнал, так он и так все знает наперед. Оказывается, это мне надо, чтобы я узнал. Это он мне показывает и говорит. Вот смотри, что у тебя в сердце. Ты думал, что ты будешь мне верным? Так вот, я показываю тебе, кто ты, что в твоем сердце. То есть можно сказать, что любые испытания, там, где надо терпеть и смиряться, они показывают, кто мы на самом деле. И, естественно, они выполняют свою функцию, они нас смиряют. Это то, что хочет Господь. И смиряясь, знаете почему еще? Именно благодаря тому, что показывают, кто я. Вот смотри, ты не держишь удар. Ты думал, что ты держишь удар, а ты не держишь удар. И знаете, это же очень смиряет, когда ты понимаешь, что ты не держишь удар. Я думал, что у меня все хорошо, я хорохорился, я был как Петр. Господи, да я за тебя умру. Ну хорошо, давай посмотрим. И Петр увидел. И вот как раз в таких обстоятельствах мы понимаем, насколько нам надо терпения и смирения, насколько мы в этом нуждаемся, дорогие. Друзья, дорогие, высокомерие уводит нас из класса. Вот Бог преподает нам, к примеру, какой-то урок, а мы всегда хотим сбежать с этого урока. Да, можете сбежать. Я это делал в своей жизни и не раз. Но впоследствии выясняется, что я оказывался опять в том же классе, где изучает ту же самую тему. Потому что от Бога нельзя убежать. Это закон. Мы об этом читаем в Писании. Бог поругаем. Не бывает. Соответственно, вот тебе, дорогой, обстоятельства, о которых ты молишься, чтобы их не было, а я их в твою жизнь как раз такие и привел. Ведь так бывает, да? Я молюсь, Господи, удали, а Господь не удаляет. Что-то Он, да, удалит, а что-то оставит, но ему виднее, что оставлять, а чему иметь место быть. Теперь, если мы вспоминаем нашего Соломона, а почему он не дошел? Давайте прочитаем о его жизненном принципе. Это записано в книге Экклесиаст 2.10. «Чего бы глаза мои не пожелали, я не отказывал им, не возбранял сердцу моему никакого веселья». Вот все, что я вижу, я беру, хочу и беру. Как вам этот жизненный принцип, дорогие, нравится? То есть это воздержанием даже и не пахнет. Человек просто принимает решение, захотел и беру, тем более, что он мог себе это позволить. То есть воздержание и Соломон ⁇ это несопоставимые вещи. И тут нам становится понятно, как он оказался там, где он оказался. Человек не хотел терпеть. Зачем терпеть, если я могу это взять? А ты можешь без этого прожить? Нет, не могу. Почему не хочу? У меня есть возможность. Хочу и беру. Еще один отрывок, который нам поможет, дорогие. 2 Петра, 1 глава, 5-6 стихи. «То вы, прилагая к всему все старания, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности и воздержание, в воздержании терпения, в терпении благочестия». Мы не можем, конечно, на весь этот список проходить от начала до конца, но позвольте только хочу несколько мыслей, буквально пару моментов. Смотрите, воздержание современным языком ⁇ это самоконтроль. Это фактически умение себе отказывать. То есть если я себе отказываю в чем-то на неделю условно, то это воздержание, но на неделю, ведь это же мало. Почему он говорит, воздержание, покажите терпение, потому что мой самоконтроль должен быть долгим. Бог может потребовать от меня долгого самоконтроля. Так подождите, а это же загоняет меня в какие-то рамки, а я не хочу рамки, потому что это дисциплина, это напряжение, это терпение и это смирение. А зачем оно мне надо? И, кстати, смотрите, что должно в терпении проявляться. Благочестие написано. Почему? Да потому что можно терпеть и грешить. Вот я сжал зубы и терплю, и бубню на всех. И всем своим видом показываю, как я страдаю. Ну и страдают все вокруг меня. Почему? Потому что я терплю. И от того, что я терплю, теперь все терпят меня. То есть можно терпеть. И грешить, дорогие. А Петр призывает, чтобы в терпении проявлялось, что благочестие. Поэтому смотрите, как важно проговаривать себе ради чего. Очень важный момент. То есть постоянно проповедовать своему сердцу, ради чего я терплю. Всякий раз, когда нам тяжело и хочется сойти с дистанции, то надо напомнить себе важные истины. Ради чего мое терпение, смирение или долготерпение? У меня должна быть цель, и она должна меня ободрять, вдохновлять и давать толчок. И сюда поставляйте любой контекст. Воспитание детей, вам понадобится долготерпение, вы, родители, вам лучше знать. Вы это уже пережили и переживаете. Семейные отношения понадобится долгое терпение. Восстановление семейных отношений – долго терпение. В благовестие – долго терпение. Потому что вроде бы как общайся с человеком, ну все понимают, все хорошо. Да, Евангелие – это хорошо, а вот гороскопы, вот мне сказали, чтобы звезды там еще должны сойтись. И думаешь, ну что ж такое, ну вроде бы здравый человек, вроде бы все помнит все понял. А вот надо ему еще созвездие, чтобы там как-то ему помогли. И везде тут надо будет долго терпение. И также и, и в душе попечения. Поставляйте сюда все, что угодно. Вот ты сидишь с человеком, общайся, и ты понимаешь, что перед тобой бронированный танк. И у него есть дуло, и оно тоже стреляет. А ты сидишь вот со своей рогаткой и не знаешь, что делать. Ты в тупике. И здесь надо долго терпения. И самое важное, долготерпение нам надо в ожидании Христа. Это вот та, тот путь длиною в жизнь, о котором мы говорили. Друзья, еще один отрывок как раз в контексте страданий в ожидании Христа. Иаков напоминает, что для того, чтобы был урожай, надо терпеть очень долго. Послание Иакова 5.8 написано. Долготерпите и вы, Укрепите сердца ваши, потому что пришествие Господня приближается. Вот если говорить об ожидании Христа, то почему мы терпим, страдая на этой земле? Потому что у нас есть цель ⁇ встретить Христа, дойти до конца. А что значит укрепить? Это значит, что я сам себе напоминаю, сам себе проповедую, я сам себя укрепляю, что у меня есть цель. То есть это четкое понимание, ради чего. Мне сейчас больно, мне тяжело, я терплю, я смиряюсь, но я знаю, ради чего. Придет время, и Господь даст то благословение, которое Он мне приготовил. Если есть эта цель в ожидании Христа, то здесь проблема в том, что эта цель находится за пределами этой жизни, а это людям всегда очень тяжело осмыслить. А как это за пределами этой жизни? Ну, а хочешь же сейчас и сегодня, вот где проблема. Хочется побыстрее. И в завершении одна история вот к этому стиху, который четко нам показывает определенный закон, который работает этом мире, и его нельзя, дорогие, отменить. Перед ним можно только смириться, ему можно только подчиниться. Один мой замечательный друг как-то свидетельствовал, когда он еще в юности пошел, пошел в университет учиться, он уже был верующим человеком, и в университете была Военная кафедра. Эта военная кафедра освобождала от армии, но было условие: нужно было каждую субботу, а это был его выходной, ехать в другой конец города, а это далеко. И вот каждую субботу надо опять рано вставать, тратить свой выходной, ехать аж в конец другого города и там проводить какое-то время. Это были условия на очень короткую дистанцию. Но он очень быстро сломался и перестал туда ездить. И в ближайшую же осень он пошел отдавать долг, который не занимал. И когда он туда попал, он очень ругал себя. Потому что он понял, что он оказался в дурдоме, где круглое надо носить, а квадратное надо катать. И он не мог понять, как... Я себе не мог позволить не потратить маленький отрезок времени, пожертвовать собой, поместить себя вот в эти короткие рамки. Но теперь меня поместили в такие рамки, что ого-го. А его друг, друг моего хорошего друга, он ездил туда каждую субботу, вот этот вот маленький отрезок времени. И ему дали военный билет, и он не пошел в армию. Вот такую историю мой друг рассказал. Но суть в чем? Смотрите на этот стих, который мы прочитаем. Когда мы отказываемся теперь мы получаем какую-то сиюминутную быструю выгоду, даже если речь идет о каком-то облегчении жизненных обстоятельств. То есть мне просто легче становится сейчас, на какое-то мгновение, на какой-то период, но это очень маленький. Но что это значит? Это значит, что мне станет тяжело потом. Это просто закон, дорогие. Обязательно потом станет очень тяжело. Смотрите, как Иисус это проговаривает. Кто хочет душу свою сберечь, то есть сейчас хочет ее сберечь, тот потеряет ее. То есть сейчас ты ее бережешь, сейчас ты вот столько вот приобретаешь вот столько. Но вот столько теряешь вместе с тем. И наоборот, кто душу свою потеряет ради меня, сейчас имеется в виду, тот обретет ее потом. Это четкий, жесткий закон. Вот так устроена наша жизнь, дорогие. Поэтому терпение – это обязательное качество. И смирение это обязательное качество. Сойдя с дистанции, я, естественно, теряю благословение, которое Бог мне приготовил на финише, о чем бы речь ни шла. Если это конец доброго дела, то это финиш. А это может быть самое любое доброе начатое дело, и это финиш. Или вследование за Христом и Его ожидания, и это тоже финиш. Главное помнить, что Господь милосерд и сострадателен, как пишет это Иаков. 5 глава, 11 стих. Вот мы ублажаем тех, которые терпели. Вы слышали о терпении Иова и видели конец оного от Господа. Ибо Господь весьма милосерд и сострадателен. Почему он это говорит? Какая здесь связь? а самая прямая, дорогие. То есть, когда мы терпим, мы должны помнить, что Господь весьма милосерд. Помнить, что Господь весьма милосерд и сострадателен. Это обязательно окупит наши страдания. Он никогда не остается в долгу ни у кого и ни перед кем и никогда. То есть мы в любом случае получаем больше. Чем мы потеряем, это принцип, и о нем надо помнить, и его нужно постоянно себе проповедовать. Я получу больше, намного больше, чем то, что я сейчас приобрету, если я сойду с дистанции, и мне станет чуть-чуть легче на время, потом мне станет намного тяжелее. Это то, что нам важно сохранить в сердце. Друзья, дорогие, для того, чтобы пройти, закончить эту дистанцию длиною в жизнь, смирение и терпение – это обязательная дверь, в которую нам надо войти. Без нее никак. Друзья дорогие, и в нашем случае, конечно же, самый яркий пример для нас, для нас наш Господь и Спаситель Иисус Христос. И сегодня мы вспоминаем Его страдания, его цену, которую Он заплатил ради нашего оправдания. И если говорить о нашем Господе и Спасителе, то у Него тоже была дистанция. Он для этого и пришел на эту грешную землю, чтобы пройти эту дистанцию и не сойти. А каким образом Он не сошел? Когда Он висел на кресте, Ему кричали, «Сойди со креста и уверуем в Тебя!» но он не сошел со Христа. Он не сошел со своей дистанции. И что он имел? Он имел унижение, страдания. Но в итоге это вылилось в благословение для нас. Это очень величайшее благословение. Поэтому слава нашему Господу, что Он показал нам пример, как дойти до конца. Как не сойти с дистанции, как пройти этот жизненный путь так, чтобы угодить Богу. Пусть Господь нас в этом благословит. Будем практиковать себя в смирении и в терпении. Аминь. Давайте оставшие помолимся.